И снова здравствуйте. Я желаю вам счастья. Мы на Нижнем Москве реке. Приехали ловить леща. У нас похолодало. Минус 12-14. Дождячок крапает. Оставайтесь с нами. Надеюсь, будет интересно. Шелуха на крючке — это уже хорошо, да? Или не очень? Шелуха на крючке? Ну да. Хорошо. Значит, рыба была рядышком. Или крючок? Не очень хорошо. Оператор. Я поставить не успел на фидер на стойку. Хулиганы. Ну, запутались. С почином, Юрьевич. Врасплох меня застал, подлец. Стоп, снято. Что-то незначительное. Трым-трым. Тыры-рым. Не вижу. Хе-хе. Что-то маловато какая-то. Густерка. Здравствуйте, спасибо. Поехали дальше. Здравствуй, здравствуй, активатор. Доброе утречко. О, Жень, клюет у тебя. Хе-хе-хе. Подлец или густера? Подлец вроде. По чину, Евгений Юрьевич. Спасибо. Хе-хе-хе.
Я не пойму, что там такое. То ли он багранулся, то ли одно из двух. Похоже, что багранулся. Ага. Ага. Багранулся. А вон и как, блин. Иди сюда. Дурачина. Ну. Желтые кораблики. А вон это как с хорошего трофея. Ну да. Ой, сопливый. Захребетник. Здравствуй. Угораздил тебя. Опять. Ну, я хочу еще. Густирает, конечно, все хорошо. А где леща? Жирает хорошо. Видимо, у тебя скоро нет, что ты отжираешься, да? Или нет? Не, надо укорачивать поводочек. Срочно. Срочно укорачиваем поводочек, а то эти матрешки достанут. Да? Достанете. Саня опять зажигает. Высидел ты его? Тема? Да. Тема. Четыре опарыша рулят. И тема, и этима рулят. Ну-ка, улыбу. Чиз. С почином, Саня. Спасибо. Будем ждать второго. Супер. Пять опарыш сажай. Эй, бровкой. Уху-ху. Уху-ху. Бое. Ну и чё? Что толку, я укоротил плодок? А? Что толку, что я укоротил поводок? Густера отошла, подошел под лес. Значит, что? Значит, будем ждать и Лешика? Ну, здрасте, спасибо. Любимый мой родной.
продолжаем разговор. Какой ты громкий! Салют, капитан! Давай, Лёшика, к нам. Активатор клёво. Ударило в колокольчик, слетели. Куда ты ушел? Куда ты ушел? К тебе вошел? Иди сюда, Леха. Во. Вот результат короткого поводка. Вот он результат. Укоротили. Ну все, подлец. Предвестник Лешиков, а потом и сам Лешик. Ну, здравствуй, спасибо. Не килошник, конечно, но все равно приятно. Хе-хе, долгожданный. Долго он тебя мурыжил. А мы все видим. А это сейчас что такое? Хе-хе-хе, трофей. Вот такой трофей еще. Да, много ее там. Фух. На червя клюет. Коноплей. Женьку клюки надрал. Какая? Балтийский залом. Сколько? 2,5 часа тишины? Да. На бутерброд. Сыр с колбасой? Два опарыша, два куска червя и опарыш. Ну,
Еще один красивый. Круть. Ты растешь в моих глазах, брат. Говорю, пополам идем. Ну давай ты, брохку, проходи. Проходи, родной. А кормушка все полная. Ох ты. Ох ты. Ох ты. Вот так. Телепузик, бля. Телепузик. Как же долго я тебя ждал. Да. Да, спасибо. Злая броха называется. Много на мне крови было. Я броху перешел. Она и здесь еще. Приехали. Хорош густерич какой. Ну-ка. Хорош густерич. Классненько. Жарешное. Ну-ну-ну. Блин, как он знает, что под бровкой надо повыкобениваться. Давай, иди сюда. Опа! Ну, хорош, хорош, супер. А я-то думал. А я тоже. И ты думал? Ваниль, ванильку с хамешем? Ванильный. Яхом зовут. Нормально. Нормально. Но это что-то. Опять густера. На одного опарика клевали подлещики, более-менее достойные. Посадил четыре опарыша и клюнуло вот это вот. Лупоглазый густерюга. Здравствуйте, спасибо.
Чайку чуть не сбил. Реально, блин. Нельзя же так пугать-то. Только руку убрал. Опять гусерка. Дельфин. Не говори. Воистину дельфин. Сама из воды сигает. Шустрая. Гусерочка. Не, подлез. Во раздевалочку. Ну и на то спасибо. Красавчик. Закончилась очередная рыбалочка на Нижней Москве реке. Или еще в Гусериной. Ну да, трофеев сегодня опять не было. Но ничего, все впереди. Рыба поклевывала, радовала. Рыбак остался довольна. Спасибо всем, кто был с нами. Подписывайся на канал в Ютубе, ставь лайки, дизлайки. Подписывайся на группу ВКонтакте. Ссылки на группу под видео. Что-то утром холодно, а сейчас разварило. Ну, пойдем посмотрим наш садок. Ага. Кто там? Где там? О, гаврик. Ну и пойдем ставить уловы. Эй, Женька, уловчик. Накошлял у клейки сколько? А? Жареху будет. А наши уловчики, пойдем. Так, вот наш клоненький уловчик. Е, красавцы. Все живы, все здоровы. А вот Санин. Сань, что ты? Славенько сегодня. Что ты? Ну, раз на раз. Жек нормуль. Уже больше. Сань, что ты? А, уже больше, да? Сейчас еще напрыгают, давай. Ну? Так, идите отсюда. До свидания. Ваши там. Песочница. Тебе хоть все-таки.